रूपं तस्याग्रज Feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeya Paramarata Tama Guru Padma, Nitilila Pravisht Om Vishnupad, Ashtodar Tasi, Rupanuga Charya Varya, Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami. Прежде всего, предлагаю свое шаштанда Дандават Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитилилы правишты Ом Вишнупада, Штотра Шата Шри, Рупа Нога Чари Вари, Шилы Бхактивиданты Нарайана Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи поклонов лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупа Нуги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. In conclusion, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. Do you have some?
By the causes myself, Sri Guru Anugaranga. Yesterday, we were discussing how praying transcendental love is so counterintuitive. Вчера, без причины милости Шри Гуру Гауранги, вчера мы слушали о том, насколько контраинтуитивна према, трансцендентная любовь. How you may imagine it to be, this is the opposite of that. То, что вы себе представляете о преме, на самом деле все полностью наоборот. And not only that. И не только наоборот. But when that love, that prema is in the heart of the devotee, it turns everything also upside down. Вы себе не можете представить, что такое према, и когда она появляется в сердце преданного, она полностью все радикально меняет. It causes the vipariyai, that means reversals. Создает полные противоположности, vipariyai. Especially when prema develops prema, snaya, man, pranaya, rag, up to the stage of rag, then rag even makes that experience, which would ordinarily be a cause of distress, turns it into a source of joy. И когда в процессе зрения према достигает уровня раги, то в таком состоянии даже то, что обычно было бы очень неприятным и болезненным, становится источником радости. So Srila Rupa Goswami Pad is giving a beautiful example in Sri Ujjvala Nilamani. В Ujjvala Nilamani Шри Рупа Госвами Пад приводит красивый пример. Tivra kadyuti dipitara shilatadara kras asribi matando palamandalai staputite pyantrastateitush tastushuksi pasyanti pashupendanandana asavindivara astrite talpeinastapadambujeva muditana spandate radhika. Srimati Radhika, she went to Giriraj Govardhan. Однажды Шримати Радика отправилась на холм Гирирадж Говардхан. She was searching for Sri Krishna. Повсюду искала Кришну. And in the distance, she heard flute play. И издалека она услышала звук флейты. But she could not see where is he. Она не понимала, откуда издается этот звук. Она нигде не видела. So she began to climb up to the up the slope of Govardhan. Радика стала взбираться вверх на пик Говардхана. To come to such an altitude where she could look and see where is Krishna. Ей надо было забраться достаточно высоко, чтобы оттуда увидеть, где находится Кришна. At that time, it was the Vrishabhrashi, Grishmakalik, Madhyan Surya. В это время было уже солнце было в созвездии. It was the hot summer season. It was the middle of the day, and the sun was in Vrishabhrashi Taurus, so it was very hot. Это было летом и в полдень, то есть очень жарко было в этот момент. So in this verse, Lalita is looking at what Radhika is doing and tasting it. And what she's feeling, she cannot contain, because sakis, they always have to speak what is in their heart. So she's telling to her friend. То есть это слова Лалиты, которая наблюдает за Радхой и испытывает такие эмоции, что она хочет поделиться с кем-то, будучи саки. Radhika, look, see. Radhika is standing on the slope of Govardhan Hill. Посмотри, Радика стоит очень высоко на Говардхане. And it's that slope is covered with stones called Surya Kantamani. На валунах, которые называются Surya Kantamani. And they very much heat up in the sun. Очень сильно нагреваются под лучами солнца. And they have sharp edges. У них острые углы. Like swords. Подобно саблям. But still, Radhika is climbing on them and then
joyfully gazing at Sri Krishna in the distance. Нарадика взбирается по этим валунам и затем оттуда с высоты радостно смотрит на Кришну. She's gazing at Pashupendra Nandana. Любуется Пашупендра Нанданом. The sun, that means the prince of the cowherds, the son of the king. So he is the prince of the Pashupa, the cowherd people. То есть принц общины пастухов, принцем общины пастухов. Radhika is standing there completely motionless. She's not moving. Она стоит полностью неподвижно там. As if she was standing with her feet on a bed made of blue lotuses. Стоит неподвижно, застыв на месте, как будто бы она стоит на цветочном ложе, сделанном из лепестков голубого лотоса. So these are the words of Lalita to her friends. Это слова Лолиты, сказанные какой-то из подруг. So now we'll go inside. Сейчас мы заберемся. Inside the bhava of these words. Внутрь бхавы этих слов. One may say that when you're asleep and the mosquitoes are biting you while you're asleep, you don't notice. Кто-то может сказать, что когда вы спите и вас во сне кусают и вас кусают комары, то вы не замечаете их укусов. But then when you wake up in the morning, then oh. Но когда вы проснетесь утром, you feel the itching and you see the blood coming out from the bites also. И почувствуете зуд уже повсюду, увидите эти кровавые ранки на теле. So can we say that because of the happiness of seeing Krishna, she's not feeling the pain? But then when Krishna disappears, then she will feel the pain. Тогда можно подумать, может из-за того, что из-за радости, которую Радха чувствует, видя Кришну, она не чувствует этой боли, но позже, когда Кришна исчезнет, она почувствует боль от ожогов на ногах. So the answer is no. Radhika is not like the person who wakes up who was eaten by the mosquitoes at night. Да, ответ на это нет. Не думайте, что Радику можно сравнивать с человеком, который не чувствовал укуса комаров во сне. Because by seeing Sri Krishna from head to toe, Radharani's whole body becomes cooler than a million moons. Когда Радика видит Кришну, ее тело тут же охлаждается от макушки до стоп, тело становится прохладнее, чем миллионы лун. Therefore, it is simply not possible for the stones to burn her or for the sun to burn her. Поэтому физически невозможно для нее испытывать какую-то боль жара от камней или от солнца. And another thing is that a piece of cotton cannot be damaged by a rock. И волокно, и камень не может навредить волокну хлопка. If you take a pot and you throw it on the rocks, it will smash. Если вы возьмете кувшин и бросите об скалу, то тут же кувшин разобьется. But if you take a ball of cotton and you throw it on sharp rocks, then nothing. Если вы возьмете комок хлопка и бросите об скалу, то ничего с ним не произойдет. So Radhika's lotus feet are so soft. Стопы Радики настолько мягкие. Softer than cotton. Мягче. So they cannot be defeated by the rocks. Мягче ваты, поэтому никакого вреда эти валуны и острые камни причинить ей не могут. And another thing is that Yoga Maya is always alert in all pastimes to make sure that there are no discrepancies. И также Йога Майя. To smooth out all the situations that no rasa bas or any problem can come in any lila. Йога Майя всегда на чеку, она бдительно следит за всеми лилами, чтобы не возникали никакие раса басы или какие-то там неурядицы. Lalita Sakhi saying she's looking at Pashupendra Nandan. Лолита говорит, Радика смотрит на Пашупендру Нандана. The son of the Indra, the king of the Pashupa. На сына царя Пашупа. The protector of the cows. Защитников коров. So here she's saying this because the Braja Navayuvaraj, the young prince of Braja, he lifted Giriraj Govardhan and he was a Pashupa, protected all the cows of Vrindavan by lifting Giriraj Govardhan and giving them shelter. Лолита называет Кришну таким именем, потому что Кришна, принц, юный принц Браджа Кришна, он, подняв холм Говардан, стал защитником, покровителем всех пастухов.
So, just as when the person who will be the next king is selected to become the Yuvaraj. И когда кого-то выбирают следующим будущим царем, и человек становится коронованным Ювараджем. That is the prince regent, the prince in the king in waiting. То есть принц, который станет царем. So after Govardhan Lila, you know, the demigods did the Abhishek of Krishna, but then Nanda Maharaj did the Abhishek ceremony, the coronation of Krishna as Brajanava Yuvaraj. Как вы знаете, после Говардан Лилы Деваты совершили Абишек Кришне. Позже Нанда Махарадж короновал Кришну. So Yuvaraj should have a crown. Как Ювараджа, то есть принца Враджа и Ювараджу положено носить корону. But Krishna is such a hero. А Кришна такой герой. Only he could put on his crown. That was he lifted up Govardhan above his head like a crown. Только он может одеть на себя корону, и он поднял Кирадж Говардан и поднес его к голове, держал как корону над собой. And protected all the cows. Защищая всех коров. So he's my hero. То есть он мой герой. And in this mood, Radharani is looking. И вот в таком настроении Радика любуется Кришной. The heat of separation is gone away. She became cool from head to toe. Восхищенная Радика гордится героизмом Кришны и любуется им и не чувствует никакого жара от этих горячих камней. And the hot and sharp Suryakantamani below her feet, they feel like a bed of blue lotus flowers. This is the vilas of the Lila Shakti. И она стоит на этих горячих острых камнях. Но ей кажется, что она стоит на цветочном ложе из лепестков лотоса. Так устроила Лила Шакти, велась Лила Шакти. But not only that. In addition to Radhika experiencing the happiness of beholding the beautiful face of her hero, there is also some concomitant incidental reactions. И Радика не только испытывает радость от возможности полюбоваться своим героем, но одновременно еще некоторые факторы проявляются. And that is, she's not moving even slightly. Она совершенно стоит неподвижно. Just like gopis say, Nidrita Chitram Nivasam. When Krishna plays his flute, then the cows, they become completely still, as if they are asleep. Как описывает гопи, когда Кришна играет на флейте, коровы замирают на месте, как будто бы засыпая. Usually cows are wandering around. Обычно коровы все время в движении, бродят где-то. If they're not wandering, then they're... Если они не ходят, то они жуют что-то. But when Krishna plays his flute, they become... Но когда Кришна начинает играть на флейте, коровы полностью замирают. So gopi said, Niditam. And then another gopi said, Chitramivasam. No, they're not like sleep. They're just like a painting. А другая говорит, нет, они не заснули, они похожи на картинки. There's a big difference. Большая разница. Why? Because when you sleep, you're still breathing. Потому что когда вы спите, вы все еще продолжаете дышать. But when you go in samadhi. Но когда вы погружаетесь в самадхи. Then breathing stops also in the yoga. В практике йоги и дыхание прекращается. So gopis noticed they're such in such ecstasy, the cows are not even breathing. И гопи подметили, so they're like paintings, not like sleep. Что когда Кришна играет на флейте, коровы стоят, замирают на месте и даже не дышат, что они даже не выглядят как будто бы во сне, а просто выглядят как картины. So actually gopis experience this. That's why they're telling about. На самом деле это то, что испытывают сами гопи, поэтому они так и отзываются от других. So when Radhika sees the beauty of Krishna, she's not moving at all like a painting. Поэтому когда Радика любуется красотой Кришны, она стоит неподвижно, как картина. And the dhwani of that is. А дхвани. That in the happiness of seeing the beholding the beautiful face of Sri Krishna. She's completely forgotten her own body. Что в этом состоянии радости при виде Кришны она полностью забывает о своем теле. She's completely forgotten her associates. Полностью обо всех остальных забывает. She's completely forgotten her Gurujan, Jutila, Kutila, Abhimanyu, and everyone. О подругах забывает, о старших забывает. So, in the condition that would give a duke suffering,
It becomes a moment of great joy if it affords one the chance to be in contact with Krishna. То есть состояние раги, несмотря на все обстоятельства, которые создают причины для страдания, радика испытывает огромнейшую радость. This is the power of prayer. Вот это сила любви. So now we give an example from Rasikum Uttams Goswami. Сейчас мы приведем пример Расика Уттамса Госвами. He's saying, Pasyali Vishvaguru Vasa Sambrahmam Brahmanti Dhavana Labhita Chetasa Tadata Pe Radhikayasu Sammukam Mukam Kundasya Sukam Samikshate. The meaning is, O Sakhi, look, out of great fear of a forest fire, our Gurujan are making a commotion and running about here and there. О Сакхи, посмотри, испуганные лесным пожаром, все старшие бегают в сумятице. But this dear Radhika is joyfully looking at the moonlike face of Shyama Sundara. Лишь Радика стоит и радостно смотрит на прекрасное лицо Шьяма Сундара. So the meaning is this. Perhaps you know, in the Purva Radhila, at the end of Pauganga, at the end of Krishna's boyhood, he's about to become a Kishore. So he's 6 years old. Может, вы знаете, во время Пурварага Лилы ранних этапов влюбленности, когда Кришна уже перестает быть возрастом Пауганда, уже ему около 6 лет. That is the time when the gopis who have in their childhood samanya prem, that is just a general type of love for Krishna, discover now they feel romantic feelings to see Krishna. Это как раз то время, когда гопи, которые в детстве испытывали саманья прему к Кришне, просто обычную любовь, сейчас начинают уже чувствовать появление романтических чувств к нему. So you should know that when there is a prem, it causes many anubhavs, reactions. Появлению премы сопутствуют различные анубавы. So one anubhav is called dancing. Внешние реакции на внутренние эмоции. Одна анубава – это танец. So when Krishna was caught in the coils of Kaliya, когда Калия обвился вокруг Кришны, and the all Brijbasis came there and saw him. И все Брджабаси сбежались к берегу Калияраду. But all the gopis came. Увидели Кришну и прибежали. And then Radhika came. И Радика прибежала. And now, from the childhood, now she's about to, not yet, but the feelings of Kishore begin to appear at the end of childhood. So now romantic love is coming in the heart of Radhika. То есть Радика еще этап детства не завершен, но уже как раз на грани перехода к юности, и уже вот романтические чувства начинают появляться. So usually when demons attack Krishna, what does he do? Обычно, когда демоны атакуют Кришну, как он реагирует на их атаки? Убил Путану. He killed Шакатасу. Убил Шакатасу. He killed Триниварта. Убил Триниварту. He killed Агасуру, Бакасуру. Агасуру, Бакасуру убил. But when Radhika came, oh my Krishna! Но когда Радика выбежала туда к озеру, with so much love, перепуганная за Кришну, Krishna was so ecstatic he couldn't do anything else but dance. Кришна пришел в такой восторг от заботы Радики, от ее волнения, что ему ничего не оставалось, как начать танцевать. Yeah, very artistically. Очень артистично. So Krishna's dancing is the anubhav, the reaction from Radhika's prema. То есть это танец Кришны на головах Кали, это анубава, внешняя реакция на эмоции радости от того, что он чувствует, что Радика любит его. Kali was lucky. Кали повезло. He got Radharani's mercy. Получил милость Радарани. So then Krishna came out from the water. Когда Кришна вышел из воды, and came on the bank. Вышел на берег. And all Brijbasis, because they thought he was going to die, but now it was as if Krishna was born again, another life with him, and they embraced him.
И все до этого в Раджаваси были в таком страхе, что они думали, что они уже потеряли Кришну навсегда. И сейчас он как будто бы заново родился. And they were so attached to Sri Krishna that no one wanted to go home. И все были настолько привязаны к нему, настолько хотели продолжать оставаться рядом, что никто домой идти не хотел. So they decided, let's camp here on the bank of the Yamuna. Хотелось побольше провести времени рядом с ним, и все решили заночевать прямо там на берегу Ямуны. So it was summertime. Это было летом. It was so even at night it's very hot. Даже ночью очень жарко. That's why the cows had gone to drink the poisonous water of the lake of Kaliya Rad, because it was such a hot summer and the cows were so thirsty. То есть таким образом. In the first place to initiate that pastime. Поэтому так и случилось, что коровы побежали к озеру. Я промечиво напились этой отравленной воды, потому что это было очень жаркое время года. С этого лила и началась. When the Brajavasis, they camped there on the bank of Yamuna. Когда Брачаваси легли ночевать на берегу Ямуны, some wicked demon sent by Kamsa Maharaj to kill Krishna came and lit a fire in the forest, and everything was dry. So everything became, they became surrounded by fire on all sides. То один злобный демон, посланный туда Камсой, прокрался в лес и начал там пожар. И все Брачаваси оказались окруженные кольцом пламени. There was a great panic. Началась паника. Everyone was filled with fear. Все были очень испуганы. They were shouting and running here and there. Люди кричали, бегали в разные стороны. The seniors, Nanda Maharaj, Upananda, Abhinanda. Старшие пастухи. So in the middle of all that chaos. И посреди вот этого хаоса. In the middle of that terrifying time where everyone is threatened with imminent horrible death. То есть посреди вот этого жуткого стихийного бедствия, в ситуации, в которой всем грозила смерть. Then the brightness of the fire at night. Вот это сияние огня посреди ночи. Just illuminated Krishna's face in such a way Radhika had never seen before. Осветила, подсветила лицо Кришны таким образом, что Радика его таким никогда не видела в жизни. And Radhika was like, how sweet he looks in the fire. Радика залюбовалась, как будто он под светом свечи стоит, и она засмотрелась на него. And she became so attracted by Krishna's dark beauty, illuminated by the red flames. То есть он так красиво выглядел там, подсвеченный со всех сторон этим красным пламенем. That even though in front all the gurujana there, she cannot look at Krishna. Она была рядом. In the presence of all the seniors, but they were running around in the chaos. And Radhika was so absorbed in seeing this new beauty of Krishna, she forgot that they were all there. Radhika всегда была очень осторожна в присутствии старших, она никогда не смотрела на Кришну. Но тут тоже еще был вспомогательный момент, что они все заняты были, бегали туда-сюда, а Радхика стояла и любовалась Кришной. In the verse says, Swasan Mukham indicates that the implication is that and Krishna was also looking at Radhika's beauty. В словах кроется намек на то, что Кришна видел, что Радхика на него смотрит так и отвечал им взаимным взглядом. With a similar abundance of prey. Тоже испытывает такой прилив романтических чувств. So in this way, there's a Madhu Ratikrita Vipariyai, a reversal where distress becomes joy. Due to the influence of Madhu Rati, romantic love. Пример такой, как трагическая опасная ситуация становится источником радости из-за влияния любви в контексте Madhu Rasa. Shrivantu sakya sukameva kamadya Sri Krishna saundarya sudani priya Aham yatayu maho mahogra mandana Nanda Pibrisham Nananda. Once upon a time, однажды, there was a gopi. Saki was very, very dear to Sri Krishna. Одна гопи, которой Кришна сильно дорожил. And she was in the company of her friends. Сидела с группой своих подруг. And she saw in the distance something.
И на расстоянии она увидела что-то. That made her burst out with joy. То есть она увидела что-то вдалеке, что побудило ее просто испытать всплеск радости. She could not contain her joy. То есть она не могла даже скрыть эту радость. She said, "Hey, Sakis, listen." Она воскликнула: Саки, я хочу вам сказать что-то удивительно радостное. See, Krishna attracts the chitta of everyone. Шри Кришна привлекает читту каждого. And just as you and I become delighted drinking the sweetness of the beauty of Sri Krishna. Подобно тому, как я и вы испытываем восторг от возможности вкушать сладость красоты Кришны. In the same way. Таким же образом. My sister-in-law. My sister-in-law. Соловка. Наряда сестра. Сестра мужа. У вас родственников нет. Okay, my husband's sister is not complicated. Сестра моего мужа. Who is excessively frightening? Которая пугающая по природе. And extremely rasagya. That means ignorant of rasa. Вообще невежественная в расе. She is also becoming delighted looking at Krishna. Даже она пришла в восторг при виде Кришны. So she was seeing in the distance that her sister-in-law, who is very ferocious. То есть издалека она свою свирепую заловку увидела. Usually the gopis they have a bad relationship with their mother-in-law and sister-in-law. Обычно гопи мало дружат со своей свекровью и заловками. Because the sister-in-law was always watching them and thinking there's something strange going on. Всегда шпионят, наблюдая. In our family. Заловки всегда настороже думают, что-то неладное в нашей семье this происходит. Outsider is married into our family, but I think that she's not really committed. Вот эта чужая, она стала частью нашей семьи, но я не верю, что она действительно часть нашей семьи. They're always looking to find some fault. Они всегда подозрительно относятся к невестке новой и всегда ищут какие-то изъяны в ней. So, the sister-in-laws are very scary. И пугающие они ведут себя, эти заловки. And they're ignorant of Madhurasa. Ну и, конечно, несведущие совершенно в Мадхурасе. Now, usually, if someone is your enemy, обычно, если кто-то ваш враг, and then they become attracted to your, to a female's hero. И если враг вдруг привлечется как к вашему возлюбленному, then that heroine seeing an inimical person becoming attracted to a hero would be very sad. То это совершенно не порадует, если какая-то там врагиня ваша влюбилась в вашего возлюбленного. But it's the nature of this Braja Prem that when she sees her very ferocious sister-in-law also becoming mesmerized by the beauty of Krishna, she's so happy. Но во Брадже это никого не смущает. Вот эта гопи, наоборот, сама пришла в восторг, заметив интерес в глазах своей заловки к Кришне. So in this way, that which would ordinarily become a cause of dukh by the influence of this Braja Prem becomes source of great joy. Вот это пример того, как фактор, который обычно бы вызвал раздражение и беспокойство и печаль, стал причиной радости. In the port city, the haven of Prem. В этом морском городе царстве любви Асати becomes Сати. Асати становится Сати. That means an unchaste, immoral woman becomes a chaste moral woman. То есть неправедность становится истинным целомудрием и благочестием. So this is very important to understand. Even especially understand first on the level of tattva. Это надо правильно понимать. And then on the level of rasa. Сначала с уровня таттвы, потом уже на уровне расы. Tattva, Siddhanta, philosophy is a platform, foundation. Tattva, philosophy, Siddhanta является фундаментом. Upon which the Rasa Mahal, the palace of Rasa, can be constructed. На котором можно построить красивый Rasa Mahal, дворец расы. But if the foundation is not strong, then you start to construct, what will happen? Если фундамент липкий у вас, то когда вы начнете строить этажи на нем, то что произойдет? Все. The building will collapse. Все обвалится. So Siddhanta is very important. Поэтому надо знать Сиддханту.
философии, очень важно. Шанти рога трахантум самита патагамина Кришнану рага роге сминасти сангама аушатам. The meaning of the verse is this. Смысл следующий. There are many treaties, texts on Ayurvedic medicine. Существует много трактатов по Аюрведе. Such as the Charak Samhita. Например, Charak Samhita. And these treaties, like the Charak Samhita, they prescribe various remedies to eradicate diseases. И такие тезисы содержат в себе различные рецепты, предписания для борьбы с болезнями. So, the prescriptions of the Charak Samhita can remove every other disease except for the disease of anurag for Krishna. И вот этот трактат Charak Samhita содержит в себе рецепты, которые могут вылечить любую болезнь, кроме болезни анураги. There is only one aushadi, medicinal herb that can cure the disease of Krishna anurag. Есть лишь одно лекарство, которое может излечить болезнь Кришна анураги. What is that? Что это? In this material world, there is only one disease that can cure, one medicine that can cure the disease of material existence, Bhavarog. В этом мире есть одно лекарство только, которое может справиться с болезнью материального существования. That is satsanga. Bhavarog. Satsanga это лекарство. The association of pure devotees. Satsanga. Сатсанга, общение с чистыми преданными – это лекарство, которое может вылечить болезнь материального существования. But this gopi is saying, the only medicine that can cure the disease of Krishna Anurag is asatsanga. Но гопи – это единственное лекарство, которое может спасти от болезни Кришна Анураги – это асатсанга. Especially asati sanga. Asati sanga. Asati is the female. Female of the Asati Sangha. Женщина, женского пола. So this is the verse. В этом заключается стих. Now, what is in the dvani? Ну какие же кроются в нем двани? Once there was a gopi from outside of Brajmandala. Однажды одна гопи, которая родилась за пределами Брадж-мандалы. And she was to be married to a gopa, a coward boy, in Braja. Должна была выйти замуж. Actually, in Nandagaon. Замуж за пастуха, который был родом из Нандагауна. So, her parents gave a dowry to her husband. Родители дали приданое дочери. And the husband brought his new bride back to his home in Braja. И жених привез невесту во врач. So the other gopis who were already there in Braj, they looked at her. Гопи, которые Браджа гопи, стали присматриваться к этой новоприбывшей. And they saw this young lady is very respectful. Они подумали, смотри, такая почтительная. She's very beautiful. Очень красивая. And she's ornamented with all desirable virtues. То есть она обитель всех удивительных качеств, всех достоинств женских. So then, obviously, they were thinking. Они думали. Krishna would be very happy. Наверняка Кришна заинтересуется ей. With this new offering. С этим новым подношением. So because of their intense love for Krishna. Из-за их сильной любви к Кришне. They came to her. Они подошли к ней. And eagerly and repeatedly they were requesting her, oh please, be our friends, make friendship with us. Стали напрашиваться подруги, говорят, давай дружить с нами. However, this new girl had heard certain rumors were going around. Та девушка новоприбывшая, она уже услышала о всяких слухах. And she thought, I am from a good family. Она подумала, я из очень хорошей семьи. I don't want to associate with these kalankinis. Я с такими водиться не буду, с этими kalankinis, с испорченной репутацией. Those have a blemish on their reputation. Они уже запятнали свою репутацию, свою династию. So, even though they requested her again, she didn't want to be their friend. И гопи настойчиво хотели стать ее подругами, а она отказывалась наотрез от общения с ними. So she neglected them. Она пренебрегала их просьбами. And those gopis also neglected her. Ну и тогда они тоже забыли о ней. Thinking, oh, she's a fake chaste wife. Думаю, какая ханжа притворная-то.
This is fake chastity. Все это притворство. So then, some days went by. Прошло какое-то время. So, and one day, that gopi, she was in her window. И однажды эта гопи стояла дома, смотрела в окошко. And see Krishna was passing by. Мимо проходил Кришна. Jab se nirako ye shab piya tab se jiya dheera dhare kau kaise naino ke ban kararo lagyo muskano ke gaava pure kau kaise banki dhara parchi si lagi latme paske nikse kau kaise are bhuto jo hai to jar jari nand bhut lagyo to jari kau kaise. Krishna glanced at her. Кришна взглянул на девушку. And the glance of Krishna was like an arrow. И взгляд Кришны был подобен стреле. Пронзило ее сердце. If you are shot by an arrow, a doctor can come and give you the treatment to cure the wound. Это ужасно, потому что если вас действительно попали настоящей стрелой, то можно вызвать доктора, он эту рану залечит. But no doctor can save you from a wounded heart from the arrow of Krishna's glance. А какой доктор вам поможет, когда у вас раненное сердце стрелой красоты Кришны? And his beautiful form, how he stands crooked in three places. Его грациозной формой, его походкой, то, как он стоит. It was like a spear. Как будто даже не стрела, а копье. If a spear is, the point has some shape like this, you know? The spear they make with a point on the end, but then two points coming back that way. So it can go in, but you can't pull it out. Копья иногда делают специальными наконечниками, не прямой, а с такими загогулинами с боков, как треугольник. So because Krishna если is уже пойдет, не вытащишь. When his form goes in, it won't come out. Так как Кришна трипанга, то если уже все это копье попало, то уже его никак оттуда не достать. And also, if a fish is swimming, когда рыба плывет, and then they go into a net, they cannot escape. И попадает в сеть, то она уже не может выбраться из сети. So the curling hair of Krishna falling on his face was like a net. Локоны Кришны, не спадающие на его прекрасное лицо, были подобны сети. And her heart was now trapped like a fish in a net. И ее сердце попалось в эту сеть и все застряло там. So then she became full of a purvarag. Тогда она почувствовала прилив пурвараги. How does Krishna shoot his glance? Каким образом Кришна стреляет взглядом? If you want to shoot an arrow, then you need a bow. Чтобы выстрелить стрелу, вам нужен лук. So bow is not fully straight, but almost straight. But then when you pull the bow, then the bow bends. Лук не полностью изогнут, он частично изогнут. Но когда вы натягиваете тетиву, то он изгибается очень сильно. So bow is curved, but then it becomes more curved, and then it goes back to its original position. То есть когда лучник натягивает лук, он изгибается очень сильно, потом снова возвращается в прежнюю форму. And the arrow is shot. И тогда стрела выстреливается. So in the same way, Krishna just raises his eyebrow. Кришна приподнял брови. Then it, so when his eyebrow is like a bow bending, and then straighten again like this. So when he raises, listen. Приподнял бровь и выстрелил стрелой из своего взгляда. And now from this arrow she was feeling the heat of separation. И пронзённая этой стрелой, теперь она горела в пламени разлуки. Like a fever, she cannot move. Ну как будто бы лихорадка. She's trembling, perspiration. То есть она вспотела, пот тёк с неё. Her whole family think, oh, our new daughter-in-law has a fever. Все родственники были уверены, что у невестки лихорадка. So they called Ayurvedic doctors. Они позвали аюрведического врача срочно. Everyone came, they were giving
bring different medicines and different potions and poultices. Пришли разные доктора, все давали разные лекарства, какие-то мази. But this disease was so severe, all the medicines failed. Но ничто не помогало, никакое лекарство не помогало ей. Then the news spread. Oh, this new girl who has come to Brad, she's so sick. No medicine is working. She may die. По всей деревне разошлись слухи, что эта новоприбывшая девушка сейчас умирает от лихорадки, и никакие лекарства не помогают. So then one of those gopis who had come and be our friend. И тогда одна из тех гопи, которые изначально хотели стать ее подругами, and was neglected. И как это дружба, которой эта девушка пренебрегла? When she heard this news, she understood everything. Когда она узнала про лихорадку и что лекарства не помогают, она все поняла сразу. And she was very merciful. И очень проявила истинное великодушие. So then she went to the house where that gopi was lying on the bed. Никакой злопамятности. Она пошла в тот дом, где эта гопи умирающая лежала там. And she's whispering to her. И стала шептать. This verse. И прошептала ей эти слова, вот этот стих. This verse is whispering. Вот это она ей нашептала. There are many physicians who have shraddha, faith in the Charak Samhita, other Vedic remedies. Есть много докторов, которые доверяют этому Чарак Самхите и разным аюрведическим. And those remedies, they are very good for other diseases. Справочникам. Эти справочники действительно помогают бороться с другим видом болезней. But not for this disease. Но не помогут в этой болезни. For this Maharog, great disease of Krishna Anurag. Вот эта жуткая болезнь Кришна Анураги. The Asati Sangha. The association of us unchaste girls. С этой болезнью только помогает бороться Асати Санга, общение с нами, девушками с уже с испорченной репутацией. Whose words you have disrespected. Тех самых советов, которых ты не стала слушаться изначально. That Asati Sangha is only herbal medicine. Вот это Асати Санга, это единственное лучшее лекарство. So then, the dvani is. И скрытый смысл двани следующий. Previously you disrespected my words. Ты помнишь, как ты неуважительно с нами обошлась сначала? But now it's not too late. You should quickly accept it. Но еще не поздно. Наше предложение еще в силе. We're giving you another chance to be our friend. Дадим тебе еще один шанс подружиться с нами. So, another example how the Krishna praying makes the asatitva satitva. Еще один пример того, как Кришна према асатитву превращает в сатитву. That means it turns the immorality and unchastity into real chastity. Превращает аморальность и неправедность в истинную праведность. Кейки пакша драко ям алиясяти чанчалам лоджанам моучаяти мам сати брата пиша чаха. One new gopi to Braja. Однажды новоприбывшая гопи во врач впервые в жизни увидела Кришну. And she experienced some emotions she never experienced before. И мгновенно почувствовала прежде неведомые ей эмоции. And so she's speaking to her Saki. И она обратилась к своей подруге. She said, Osaki? Osaki. Who is this person wearing a peacock feather? Кто этот юноша с павлиним пером в волосах? His extremely restless sidelong glances. Его беспокойные взгляды, которые он бросает из уголка глаз. Krishna always pretends he's not looking at you. Кришна всегда притворяется, что он не смотрит. Катакш. А сам украдкой посматривает. Катакш is very important. Катакш — это очень важная составляющая жизни в Брахе. It is also Amabhav.
это также анубхава. If a person is not feeling any emotion, если человек не испытывает никаких эмоций, like a rishi, как мудрец, then the eyes are wisdom. Взор, взор мудреца спокойный и зафиксированный. But when the heart has so many waves of sanchari bhavs, then they go. Но когда в сердце бурлят разные эмоции, то глаза начинают бегать. That's why gopis eyes are called like a kanjanpakshi, wagtail birds. Поэтому глаза. It's the anubhav, the reaction of the many waves of emotions. Поэтому глаза гопи сравнивают с трясогузками из-за того, что у них столько эмоций все время в сердце, это выражается во взгляде. So then, if your eyes are always going from side to side, then you cannot look at anyone straight. Если глаза уже бегают всеми, то вам трудно смотреть прямо. Чтобы посмотреть прямо, надо повернуться и посмотреть из уголка глаз. So she said, who is this person wearing a peacock feather? Кто этот юноша с павлиньим пером в волосах? His restless sidelong glances. Его беспокойный взгляд. Are exercising the pisach. Изгоняет ведьм. You know, if someone is haunted by a demon, если в кого-то бес вселился, then a tantric person can come. То можете пригласить тантрика. Who is a mantra tantra ведущий? Мантра тантра веду, эксперта мантра тантра. Very expert in magical spells. Который там заговорами всякими владеет. And by the mantra and tantra and yantras, they can expel the demon from your heart, and then. Беса можно уже мантрой тантрой изгнать из вас, и вам станет легче, наступит облегчение. Because when you have a demon, then it's very, you are very miserable. Потому что с бесом внутри трудно жить, все противно и все точно. And then when the demon goes, then you feel. Когда good. Демон покидает вас, то становится спокойно и хорошо. So she said, who is this person with a peacock feather in his hair, whose restless sidelong glances are exorcising the demon of my chastity. Она говорит, кто этот юноша с павлиньим пером в глазах, чьи беспокойные взгляды изгоняет демоницу моего благочестия из меня? И это писач. Слово писач как писач из сатитва. Вот в данном случае это ведьма, это сатитва, целомудрие. Usually a young bride, she's very happy about her chastity. And if it will be threatened, then she becomes very disturbed. Обычно девушка гордится своей верностью, целомудрием, это ее сокровище. И любая угроза, любое посягательство на ее целомудрие станет причиной просто страха и печали для нее. So the one is that Krishna is so beautiful. That satitva that gives joy to a young woman, she feels as it's like it's a demon driving her crazy. Идвани, это скрытое свойство, что красота Кришны настолько потрясающая, что та праведность, которой девушка раньше так гордилась и которой она так радовалась, сейчас ей кажется ведьмой какой-то поганой, которую надо изгнать срочно. And see Krishna's sidelong glance is a mantra tantra vidush, very clever in mantra and tantra, and he is very mercifully exercising the demon of her chastity. That means she's ready to leave everything and meet with him in the forest. Ей кажется, что Кришна уже какой-то целитель там своей катакши. Опытный катакши это как янтра, мантра и тантра это ведуши, который изгоняет эту демоницу, чтобы освободить ее наконец-то, чтобы она могла с ним в лесу встретиться. So in this way, the prema of Raja makes the satitva, asatitva and asatitva into satitva. Вот это према в Раджа таким образом асатитву превращает в сатитву. So no one should think that the adharma, or the asatitva, the immorality, or the unchastity of gopis is actually immoral. Но ни в коем случае никогда не думайте, что вот эта асатитва в раджа гопи является аморалью. So now come to the siddhanta. Сейчас вернитесь к сиддханте. Otherwise, if you compare it to the worldly immorality, it will be a great disaster. Главное, что у вас никогда не было пересечений в голове принципов материальной жизни, праведности, неправедности, морали, аморали, никогда это не путайте с духовным, потому что тут же превратится в оскорбление. So, here's an example spoken by Narad Muni. Вот
пример, который описывает Нарада Муни. And he's explaining that the satitva, the chastity of the worldly religious persons in comparison to the asati, the immorality of the gopis, their morality is immorality. То есть вот Нарада Муни сейчас объяснит, каким образом праведность обычного человека, тоже хорошего человека, кажется неправедностью по сравнению с неправедностью в Раджа-гопи. So, perhaps you know that Narada Muni is always wandering here and there, constantly throughout the universe, riding on the horse of the curse of Daksha Maharaj. Вы знаете, что Нарада всегда странствует повсюду, по вселенной, потому что восседает на скаконе проклятие, которое он получил от Дакши Махараджа. Ну, его им движет, его возит по всей вселенной, это проклятие Дакши. He's not riding a horse, it's poetry. Это поэзия, он не на лошади едет, а лошадь — это метафора. But Daksha Maharaj cursed him that he could never stay in one place. Нарада был проклят Дакши. Дакша сказал, что ни на одном месте он задержаться не сможет нигде. So in Kavya we can say that Narada Muni is constantly traveling throughout the universe, riding on the horse of Daksha's curse. И поэты среди нас могут понять вот эту идею, что Нарада разъезжает по всей вселенной на лошади проклятия, полученного от Дакши Махараджа. To fulfill his vow. Чтобы исполнить свой обет. What's the vow of Narada? Какой обет Нарада Муни принял? He took a vow, we discussed in Astaya, that he would remove the sins of all the people of the world through Kirtan and Harikata. Что он истребит грехи всех людей всего мира с помощью Киртана и Харикатхи. So Narada is renowned for his supreme reverence and devotion towards the gopis of Vrindavan. Нарада славится своим трепетным отношением к Раджа-гопи. The gopis are filled with a very secret and ever fresh love for Krishna, for which Narada Muni has the greatest reverence. То есть Нарада с величайшим почтением относится к этой удивительной любви, преисполненной тайн, которая прячется в сердцах гопи. So once Narada met a person. Однажды Нарада повстречался с кем-то. Was a dharmic. He believed in worldly dharma. Встретил хорошего такого человека, который считал себя праведным. But he was bahimuk. He was vimuk. That means he was averse to Krishna. He was averse to the transcendental world. То есть он был социально правильным и хорошим, но атеистом. Не было дела до Господа и духовного мира. And he didn't have a high opinion of Brajagopis. И он особо почтительно не относился к Раджа-гопи. It very so very much common that persons who feel themselves to be very righteous, they look down on the gopis. Очень часто есть такие люди, они считают себя такими правильными, такими праведниками, что они свысока относятся к Раджа-гопи. Sita Devi is better. Они думают, Sita Devi, да, достойная женщина, Лакшми, которая живет с Нарайной. Or the famous chaste ladies of this world, like Arundhati. Или Арундати. So Narada met this person, and out of mercy, he is chastising him. And Narada, движимый своим великим состраданием, решил отругать этого человека, чтобы помочь ему. He said, "The gopis' anurag, deep, ever fresh love for Sri Krishna, is the always produces in them a great anxiety and confusion." Он сказал, анурага, вечно свежее чувство любви в сердцах гопи Кришне постоянно вводят в их волнение. By which they are perpetually beautified. И вот это волнение постоянно делает их более красивыми. Understand? Gopis are always in a quandary. Потому что гопи всегда в раздумьях находятся. Всегда во внутреннем конфликте пребывают. Always confused and in anxiety. Вечно в беспокойстве. And those bhavs, which are the bhavs of love for Krishna, make them more beautiful. А эти эмоции — это бхавы, и вот эти бхавы, вызванные любовью к Кришне, делают их еще более красивыми. Is Lakshmi Devi always confused and in stress? Лакшми Деви всегда находится в внутреннем конфликте.
Рукмини? Или Рукмини? No. Нет. But Raja Gopis, their confusion, their stress, their inner conflicts, everything make them, they decorate their the ornaments of Raja Gopis by which they are more beautiful than any other consorts of the Lord. Но внутренние конфликты, вот эти все такие стрессовые эмоции, копи, они их преображают еще более красивых, они самые прекрасные среди спутниц Господа. So Narada Muni said. Narada сказал. Oh, how astonishing it is that in comparison with those gopis, the morality of the famous chaste ladies like Arundhati is actually adultery. Нарада сказал, потрясающе, потрясающе просто, что по сравнению с comparison with the immorality of gopis. In comparison with the love. To the gopis, yeah. Что по сравнению с гопи Арундати, она кажется неверной совершенно. So, who is Arundhati? Кто такая Арундати? Anyone know? Yes, yes. She's the wife of Vashishtha Rishi. Это супруга Вашишта Риши. So, Kardama Muni and Devahuti, they had 9 daughters, and she's the 8th one. Восьмая дочь Кардама Муни и Девахути. So Arundhati, that means. Восьмой ребенок. Kardama Muni and Devahuti, that means Kapildev, Supreme Lord's her brother. То есть Kapildev это брат Арундати. Not only that, but she's the grandmother of Parasara Muni. Она бабушка Парашары Муни. Which makes her, she's the great grandmother of Шрила Вьясадева. То есть прабабушка Шрила Вьясадева. So, she's not only dedicated to her husband. Она не только полностью верна своему мужу. But her husband is one of the 7 sages. Но ее муж один из саптариши. And when Arundhati used to speak on Dharma, the 7 sages used to sit in her class. И когда Арундхати рассказывала что-то о Дарме, то эти 7 риши приходили и слушали ее. So Arundhati is considered to be the peak of the feminine perfection. То есть она считается эталоном женского совершенства и праведности. Fully devoted to her husband. Полностью предана мужу. Fully fixed in all dharmic principles. Исполняет все дармические принципы. So, Narada Muni is expressing that the Uttam Bhaktas, the topmost devotees, in their opinion, they consider the gopis who are criticized by general society to be far more chaste than Arundhati. И Нарада Муни объясняет этому дядечке, что истинные мудрецы, они считают, что гопи превосходят Арундхати в 100 крат, что она кажется изменницей на фоне гопи. So Narada Muni is chastising that person, saying the opinion of Mahabhagavats is completely different from your opinion. То есть он говорит, хочет донести, что Махабхагаваты думают, мыслят совершенно иначе, чем ты. Why? Почему? Chaste ladies like Arundhati. Потому что праведные женщины такие как Арундхати. They always apply themselves with attention and with respect in the service of their righteous husbands. Они всегда внимательно и старательно служат своему мужу. And с почтением. They have strong faith in Dharma and the principles of Dharma described in the scriptures. Потому что у них твердая вера в Дарму и принципы религии, морали, описанные в Шастре. So the scriptures say that the husband is a woman's best devata. А Шастра говорит, что для женщины ее муж это лучший девата. So the wife should see, my husband is my devata, is my god. Поэтому жена должна относиться к мужу как к своему божеству. And fully, be fully dedicated to him. И служить ему во всем. All the men are, все мужчины радостно ухмыляются, а женщины там ах. So the wife has to maintain Bhagavad Buddhi. То есть по отношению к мужу жена всегда удерживает умонастроение, что это Бог. Then my husband is God. Для меня муж That's Бог. Called Bhagavad Buddhi. Bhagavad Buddhi. So this is why people in the West very often they find it difficult to understand Guru Tattva. Поэтому
на Западе люди очень с трудом понимают гуру татву. Sakshat Ritvena Samasta Bhanshu Shri Guru as God. They think it's extreme. But in Vedic culture, from your childhood, you see your mother as your God, your father as God, and then the wife sees husband as God. It's a common thing. But it's the taken and directed towards Sri Guru in the line of bhakti. То есть людям, западным людям трудно понять вот эту концепцию сакшатхари, что гуру сам Господь. Но в ведической культуре это очень понятно, потому что с детства все знают, что мама Бог, папа Бог, ну что муж для женщины Бог, и поэтому концепция, что гуру это Бог в нашей жизни, это абсолютно нормальная идея. So attempting to follow the injunctions of Shastra. Придерживаясь предписаний священных писаний, a chaste lady, целомудренная женщина, out of fear of falling and going down to hell, из-за страха того, что она может пасть и оказаться в аду, somehow or other artificially maintains Bhagavad Buddhi towards an ordinary jiva. Искусственным образом удерживает менталитет божественной концепции, накладывает на обусловленную дживу какую-то. Who resides in a physical body made of five gross elements. Да, обусловленную дживу, которая живет, воплощена в физическое тело, составленное из пяти грубых элементов. So by superimposition of Bhagavad Buddhi over an ordinary jiva in a body of five elements, out of fear of going to hell, this is called the perfection of chastity. То есть Нарада объясняет этому мужчине, то есть мы называем совершенством праведности поведения человека, который движимый страхом, искусственно проецирует, накладывает концепцию божественности на обусловленную дживу, заключенную в материальную плоть. И это вы называете праведностью. However, Narad Muni is saying the beautiful gopis of Vrindavan, not artificially, not by buddhi intelligence, but they have spontaneous love for directly Parabrahma. А с другой стороны, у нас гопи, которые не движимы ни страхом, ни искусственно чем-то придуманным, а спонтанно всем сердцем любят того, кто воистину является Богом, Бхагаваном. And have abandoned all attachment for all the five gross elements or any material object. И ради любви к нему расстались, оборвали узы со всеми, кто состоит из пяти грубых элементов и всего, что состоит из грубых элементов. So, Narad Muni is chastising that person. How can you think that Arundhati and the chaste ladies are great and cast aspersion on the Brajagopis? Brajagopis, their asatitva is a million times more sati than the sati of the chaste ladies of this world. То есть таким образом Нарада Муни отчитывает этого человека, да как ты смеешь вот такое думать о Брадже-гопи, наговаривать так на них и превозносить таких женщин, как Арундати, считая их выше гопи. Because in Bhagavatam, Lord Kapila Deva said, в Бхагаватам Капиладев, Господь Капиладев говорит. Мадгуна Срути Матрена. It's very interesting because it's Арундати's brother. Интересно, что брат Арундати. Мадгуна Срути Матрена, Майи Савагухашее, Маногатира Винчина Ятагангамба Самбудо. Which means that just as the Ganges flows towards the ocean without any break, unbroken, uninterrupted. Подобно тому, как Ганга беспрепятственно течет к океану. So, for a person whose mind is always flowing to me, simply upon hearing about my qualities. Для человека, чей ум начинает беспрепятственно стремиться ко мне, просто услышав о моих качествах. Then it's understood that their devotion, their bhakti is nirgun. То это указывает на то, что бхакти такого человека ниргун. Лакшана бхакти йогасья ниргунасса ударита. Also Rukmini in the 10th canto, chapter 60, verse 45. 60-я глава. She says, Сакса рома накакеша пинада манта мам шасти ракта крими вид капапит батам дживакс чабам бажати канта мате вимуда. Yattei padabja makaranda majigrati sri. She wrote a letter to Krishna. Rukmini написала письмо Кришне. Because she didn't want to be married to Шишупала. Потому что она не хотела выходить замуж за Шишупала.
She said, "Oh, Sri Krishna." Она в письме обращается к Кришне. This human body, even during life, is dead. О Кришна, это человеческое тело, человеческая плоть мертва даже во время жизни. If you saw dead body, если бы вы труп увидели, вы тут же бы испуганно отшатнулись. All bodies are dead. Но по факту все наши тела, они мертвы. They only look like they're alive because they're being manipulated by the prana. Controlled by the devil. Они просто кажутся живыми, потому что ими управляет, их оживляет прана, и дживы присутствуют. All human bodies are already dead. Рукмини говорит, все человеческие тела уже мертвые. On the outside they're covered by skin. Снаружи они покрыты шкурой, кожей и бородкой. And the mustache. Усиками. Some hair. Немножко волосиков. And the nails. У кого-то побольше, у кого-то поменьше, и ноготки есть. But inside this decoration. Внутри. There is only. То есть flesh. Снаружи декорация, а внутри там уже. Flesh, bones. Мясо, кости. Blood. Кровь. Parasites. Паразиты. Everyone has so many parasites. У многих живут паразиты. Depending on what type of parasites you have, they control your mood. В зависимости от тех, кто живет, то они контролируют ваше настроение. Some people have proposed that actually the world is ruled by parasites because the presidents who are ruling the world actually themselves are controlled by the parasites, so the parasites actually ruling the world. Многие люди уже выдвинули теорию, что миром управляют паразиты, потому что президенты и правительство правят, а ими правят паразиты. Значит, по факту правят паразиты все. If someone changes their diet or medicine, then it will change the demographics of what type of parasites they have, and their behavior will change. Если человек меняет диету и стиль жизни, то меняет демографические там пропорции бактерий в теле, и тогда уже меняется и настроение, и поведение человека. So she's saying inside this bag of skin. There's a bones and blood and parasites. И Рукмини описывает, что там внутри живет. And some urine. Там моча еще есть. And stool. Ну и такие всякие. And the mucus. Слизь. And bile and air. Слизь, там всякая желчь, воздух. So Rukmini is saying. Jivakshamamba jatikantamate vimudha. And a stupid woman. Render service to these things. А тупые женщины с готовностью служат такому мешку. Think, ah, this is my beloved. Думаешь, что это муженек мой ненаглядный. And Rukmini said, Yatipa Dabda Makaranda Majigrati Sri. And therefore, by this foolish attitude, that woman never, Jigrati, she never gets a chance to smell. The makaranda, the fragrance of the nectar of your lotus feet. Из-за вот такой глупости у женщины никогда и не появляется возможность вдохнуть удивительный аромат твоих лотосных стоп, Кришна. So in this way, this by this verse, Narad Muni is establishing, though dharma is relative to the sinful life of this world is superior, but relative to the dharma of this world. Then the love of the asatitya of Prajagopis is far, far superior. То есть вот этими словами Нарада Муни доносит до этого человека вот этот факт, несмотря на то, что дхарма в нашем мире, в материальном мире занимает наивысшее место и правит над аморалью, но по сравнению с трансцендентной аморалью она ничто вообще. So. In the realm of love, в царстве любви, агарватва, to be without pride, агарватва, is агарватва, to be with pride. Отсутствие гордости – это присутствие гордости. That means to be near abhiman, to have no abhiman. Proud identity is to be full of abhiman. То есть там не иметь эго, на самом деле это гордость. Магаван удваха каполата талейча касти Кришна сухаста ликита наваманджарити Аньяпи кимна сакибаджам иддашинам Вари начет бавати вейпату антарая. Вот
Веслам Шрила Рупа Госвами из-под дьяволи. Это стих из-под дьяволи Рупы Госвами Пада. Смысл следующий. My dear Saki. Моя дорогая Саки. Don't, please don't become too proud. Пожалуйста, ну только пожалуйста, не надо гордиться так. That Krishna has decorated your forehead with beautiful paintings. Что ты так возгордилась из-за того, что Кришна нарисовал рисунки на твоем лбу? Leaves and mandaris, flower buds. Что Кришна нарисовал листики и бутоны на твоем лбу? It may be that Krishna is yet attracted to someone else. Откуда ты знаешь, что Кришна такого на чем-то другом лбу не нарисует? Боже, может ему нравится другая? If the enemy of trembling has not made any obstacle. Может, если, the enemy of trembling, если враг дрожи не создаст никаких препятствий. Has not made any obstacle. Если враг дрожи не создал препятствий. So here the meaning is once one gopi had the chance to meet with Sri Krishna in a secluded place. Однажды одной гопи посчастливилось провести время с Кришной в уединенном месте. They enjoyed beautiful pastimes. Там они насладились лилами. Full of sweet laughter. И весело посмеялись. And by their pastimes together, her cosmetics and various paintings in sandalwood paste and kasturi on her face and on her body, they became smudged here and there and washed away by perspiration. Ну, во время их встречи ее макияж на лице и на теле сильно пострадал. So then, Sri Krishna, being a Dilali Nayak, the hero is under the control of his heroine. И являя настроение Дилали Найка, героя, который с радостью служит своей героине. Controlling Krishna by her love. А героиня контролировала Кришну своей любовью. And becoming very proud. И такая загордилась так. Krishna began to repaint her decorations. Кришна стал восстанавливать макияж на ее лице и рисунки. She made on the cheeks the makara. Makara is the fish, like a fish or a shark, which is on the flag of Cupid. И на щеках он нарисовал макару. Макара — это гибрид такой, как акулы и дельфина, и изображен макара на флаге Камадева. In other places he made vines here and there with fresh flower buds. Также нарисовал такие лианы с листиками и цветочками. Sri Krishna is vaidakta navataro na parihasa visharada. Very expert in arts. So if someone will paint on your body, then it may be nice, but if Krishna will do it, it's amazing. То есть Кришна сведущ во всех искусствах, поэтому если кто-то разукрасит вам тело, что-то нарисует, будет красиво выглядеть. Но если Кришна рисует уже, то это будет просто восхитительно. So now afterwards, that gopi had secretly met with Krishna. И вот эта гопи позже тайком встретилась с Кришной. But afterwards, she was so proud. Потом она после этой встречи возгордилась. That she was standing in such a way in a public place. Она стала там в общественном месте так. Showing, trying to show off the paintings because she knew if other gopis saw these paintings, Krishna must have done it. То есть ей не терпелось. So she wanted to show her good fortune and minimize the other gopis. Она настолько возгордилась своей удачей, что ей не терпелось там показать другим гопи, что вот какие у нее рисунки на теле. То есть ей хотелось похвастаться, так и она так стояла, чтобы все видели, уверенная, что если гопи заметят эти рисунки, они тут же по стилю узнают, что это Кришна нарисовал. So at some и будут ей завидовать. At some distance, Radhika was there with her Sakis. А неподалеку стояла Радика с Саки. So especially she wanted to и вот эта show хотела, her new artwork хотела that вот they would notice. Новую вот эту художественную коллекцию на Body Art показать, чтобы Радика обязательно заметила, что вот я побывала с Кришной. Radhika and Saki saw. Радика и Саки увидели. And Lalita saw. И Лолита увидела. So the other Sakis didn't say anything, but Lalita could not control herself. Никто из Саки ничего не сказал, но Лолита, как всегда, не сдержалась.
Because Lalita has a prakara swabhav, that means she is very strong speaker. То есть у неё острый язычок. Audacious and cutting sharp words. То есть у неё такой, она может сказать так жёстко что-то. Очень резко может сказать. But she's so intelligent. She will disguise her sharp words like a soft velvet cloth with a knife inside. То есть у нее это как, ну, как очень острый меч в мягких таких велюровых ножнах. То есть она это вот эту всю резкость преподносит в красиво оформленной такой форме. So Lalita told Radhika, and I said, wait here, stay there. Lalita and she went and very the smile came and sat down next to that gopi. Lalita сказала Радике и подругам, я сейчас отлучусь на минутку, подождите меня тут, я скоро вернусь. И подошла к этой гопи, так с улыбкой на устах присела рядом с ней, дружелюбно поглядывая на нее. And actually Lalita is burning with Isha with jealousy. Но сама Лалита по максимуму сейчас раздражена, и у нее столько вот эта ревность, зависть такая, и просто все горит внутри. Asuya, hostile mood towards that gopi. Она полна враждебности по отношению к этой гопи, но внешне она улыбается и так ласково смотрит на нее. О, Сахи! О, подруга! My dear friend! Моя дорогая подруга! Your cheeks are decorated with beautiful, fresh paintings. О, твои щечки украшены такими красивыми, свежими и недавно нарисованными рисунками. Of makara and leaves and flower buds. Я вижу на твоем лице и макару, и лиану с листиками, и бутонами, и мандели. Don't be proud. О, ну ты не гордись. Thinking that there is no other beloved whom Krishna would decorate like this. Не думай, что ты эксклюзивна, что Кришна не будет таким же образом рисовать на теле другой возлюбленной. Why? Because. And then Lalita glanced towards Radharani. А потом Лалита бросила взгляд на Радху. She said, "Don't think there's no one else Krishna can decorate." Итак, ты не думаешь, что нет другой, которую Кришна будет разукрашивать? И посмотрела в сторону Радхики. Glancing towards Radhika. Said, "Because." The painting is so perfect. It means that Krishna's hand was not trembling. Да, рисунок исполнен настолько идеально, что это наводит меня на мысль, что рука Кришны не дрожала, когда он рисовал на тебе. When Krishna has the fact that the painting is so perfect. Факт, что сам факт того, что рисунок идеальный, means two things. Указывает на две вещи. One. Первое. You are thinking it shows how much Krishna loves you, but actually shows that he does not love you so much. То есть ты глупенькая думаешь, что это указывает на то, что Кришна так идеально разукрасил тебя, потому что он тебя так сильно любит, но это на самом деле указывает на совершенно обратное. This is she's not saying directly. This is in the dhwani. Не говорит, но это скрытый смысл ее слов. Only she said. Лалита просто сказала. Don't be proud. Ты не гордись. Thinking you are the only one who can be decorated. Не думай, что ты одна, на которой Кришна рисует. When the enemy of trembling did not appear. Когда враг дрожи не появился. These are the words. И все, что она сказала. But that gopi is hearing the dhwani. Но девушка услышала скрытый смысл этих слов. And the dhwani is that. Dhwani следующий. Krishna has so much love for my Sakhi. He cannot paint such good paintings like this. When he's painting, he's trembling. And the lines don't come perfectly. Что Лалита хочет до нее донести, что Кришна настолько влюблен в мою Саки, что когда он пытается нарисовать что-то на ее лице, у него никогда не выходят качественные рисунки, потому что его руки дрожат от любви и силы его эмоций. So you have no reason to be proud. Поэтому тебе вообще нечем гордиться. Second thing. А второе. Also, it means that you yourself don't have so much love for Krishna. А второе, я вижу, что у тебя самой нет особой любви к Кришне. Because even if Krishna's hand is not trembling, but his hand is steady,
But by the touch of his lotus hand, you're not trembling. You must be made of stone. По качественным твоим рисункам я вижу, что не только Кришна особо не пылает чувствами к тебе, но и ты чувствами не пылаешь, потому что может даже если его рука не дрожит, то если твое тело не вздрогнуло, когда его рука касается твоего тела, то твое сердце сделано из камня. So also, my Sakhi knows about the glories of love. Моя Сакхи знает о славе любви. And because her heart is so gambhir, и потому что ее сердце такое глубокое. It's so deep. Only a person whose heart is deep can contain so much prem without it showing on the outside and not becoming proud. Только тот, у кого очень глубокое сердце, в это сердце может уместить эту прему и не показывать, не подавать вида, не выражениями лица и не гордиться ничем. So my Sakhi, being painted by Krishna, she would never sit in a public place. И моя Сакхи никогда не пойдет на людях вот так показывать всем свои рисунки. После того, как Кришна разукрасил ее. Because her heart is so gambhir, so deep, it can contain the prem without it overflowing in the form of prem. Потому что ее сердце, по сравнению с твоим, преогромнейшее, и оно умещает в себя эту глубинную прему и не выходит из берегов. Just see how clever, how expert Lalita Sakhi is. Вот посмотрите, как мастерски Лалита решает все ситуации. That in only one sentence, she can hide three insults. At the same time. Три поддевки в одно предложение она вмещает. What are they? One. Первое что? Krishna doesn't love you so much, otherwise he'd be trembling. Три укола она сделала. И Кришна тебя совершенно не любит, иначе бы у него дрожала рука. You don't love him so much, otherwise you'd be trembling. Второй укол. Ты его не любишь, иначе ты бы дрожала. Three. Whatever love you have is not so deep, otherwise you would not become proud and it would not overflow on the outside in the form of pride. Та грамулечка любви к Кришне, которая у тебя есть, в твоем мелком сердце даже она бурлит там, поэтому ты всем хочешь показаться, как тебя Кришна разукрасил. After speaking these sweet words to her Sakhi, then Lalita got up and went back to Radharani, feeling very satisfied. И таким образом, сладко побеседовав с этой девушкой, Лалита встала со скамейки и вернулась к Радике. Лалита Сакхи ки!